его творчеством назвали, потому что там всякое волшебство проходит. Посередине большая башенка, окруженная вот такой вот ребристым забором. И по бокам тоже не очень высокие башенки. Это для меня Золотой дворец. Он весь блестит, и на нем извергаются новые идеи. Прям выпрыгивают из крыши, и мне очень нравится тут. Это мое теплое сердце. Ну, он такой красивый. Я хочу все время в нем заниматься. Мне здесь очень нравится рисовать, учиться. А на хореографии я, когда вырасту, могу стать балериной. Нравится исполнять роли. Ну, я люблю во дворце творчество рисовать, потому что я хочу стать художником, потому что мой папа тоже художник. Я хочу, чтобы было два лица, солнцем был розовым. Всем пожелать с днем рождения, чтобы он был очень красивым и продолжал жить своей жизнью. Чтобы очень долго, много веков стоял здесь. И чтобы он жил долго-долго, и детки в нем занимались очень долго. С днем рождения, наш дорогой дворец! С днем рождения, дворец творчества! С днем рождения, дворец! С днем рождения, родной дворец! С юбилеем, дворец!